Всем привет! С вами Анатолий, барыга печами и дымоходами из интернет-магазина Жарпарком. Сегодня я буду выступать в несвойственной мне роли не обзорщика, а цельного разработчика. Рядом со мной стоит офигительнейший камин отопительный, который называется Safari. Я уже на него делал аж 2 обзора. В течение 9-8 месяцев, пока он стоит, я уже продал часть этих каминов со склада. Часть людей просто ходит, смотрит и спрашивает: это банная печь? Ты рассказываешь людям, что это отопительный камин, то что обычно камины горят 2 часа, дальше становится холодно, а этот камин отличается от всех, потому что 2 часа он горит, и еще потом становится тепло, потому что он забивается весь вот такими вот банными камнями. Соответственно, камни нагреваются и дают тепла кучу. Ну, выпускается он там в красном таком цвете, винишко, там в цвете каком-то вот таком вот. Но не в этом суть. Суть в том, что есть потенциальные покупатели, которые ходят и его смотрят, спрашивают и не покупают. Хотя люди, которые уже купили, они имеют со мной как бы, обратную связь. Почему? Потому что магазин находится рядом с Пятерочкой и со Спиртным онлайн. И когда дачники едут, вот они купили, они потом ставят, потом там через месяц приезжают и говорят: Анатолий, мы поставили этот замечательный агрегат, и вообще тепло, здорово, замечательно. Ложимся спать в 9-10, бросаем туда дрова, засыпаем под огонь, просыпаемся не от холода, а от того, что там уткнулись там, к примеру, в ягодички чьи-то. Ну, в общем, вообще зашибись, говорят, все отлично. Но есть люди, которые его не покупают, несмотря на то, что ты им все объясняешь и говоришь: у тебя, братишка, есть выбор. Вот такие вот страшилы, которые горят, то есть, тлеют часов 9. Или вот такой вот замечательный прибор. Правда, страшилы стоят в 2 раза дешевле, чем вот эта вот вещь. И люди начинают мне рассказывать, чем конкретно им это не нравится печка. И говорят: вот если бы эту печку делали так-то и так-то, мы бы ее обязательно купили. Итак, рассказываю, что не нравится людям, для того, чтобы производители печей подумали и сделали бы доработку или клон. Термофор вряд ли будет его дорабатывать, клонировать, потому что он и так, я считаю, идеален. Но есть люди, которым надо немножко кое-чего другое. Поехали рассказывать. Значит, первое. Высота всей этой конструкции требует, к сожалению, потолка 2,4-2,3 метра. Это не у всех людей есть. Обычно потолки 2,10, 2,20, и туда тогда целиковая конструкция не влезет, а человек остается перед выбором: либо брать вот такое, либо брать Safari Light, то есть без вот этой трубы. Но как только человек не берет эту трубу, количество камней резко уменьшается, соответственно, теплоотдача и время теплоотдачи уменьшается также. Кто-то говорит, можно там отрезать, там что-то еще. В общем, высота не устраивает. Второе, чего хотят люди, это, это, наверное, первый вопрос. Какая толщина стали? Из чего он сделан? Ты говоришь: толщина стали самая обычная. Это не 8, это не 12. Люди говорят: вот если бы точно такая же конструкция, но, к примеру, из газовой трубы 8-12 миллиметровой. Это я как бы намекаю производителям Жара, Царь Печи, Сабантуй на то, что есть спрос вот на такое дело, но толстостенное. Другие люди говорят: нам бы точно такой же, но чугунный. Для производителей чугунных печей, у которых есть литье, отлить топку, которая стоит, как нечего делать. Это просто берутся 2 чугунные такие вот стенки полукруглые и винтиками друг другом скручиваются. Также они хотят, люди, толстую трубу, чтобы была стартовая труба толстая. У тех, кто занимается чугунными банными печами, у них есть обычно модуль. Первый — это чугунная труба такая с ребрами. То есть как бы уже все в принципе готово для того, чтобы сделать такую печь. Дальше. Переходим к топке. Тут топка не очень большая, а люди говорят: мы хотим большую, чтобы дрова туда ставить не только стаймя, но и еще лежмя. Я тогда говорю:
ну, тогда это будет очень большая круглая печь. Он говорит, мы хотим большую круглую печь. Я говорю, ну, она будет, если здесь 50 сантиметров, вот так вот примерно, да, по крайним точкам, то тогда будет все 70, а то и 80 сантиметров. Печь будет намного шире. Да все равно пусть будет шире, главное, чтобы толсто, и дров туда можно было накидать в огромном количестве. Что еще просят? Чугунный колосник просят, и скосы просят. Что еще просят? Еще просят каналы дожига, чтобы были вот здесь отверстия, одно или два, и чтобы там прям было видно дожиг, прям вот красота вся вот эта вот, которую образует, по мнению людей, дожиг. Это они уже видели где-то на каминах. Это не я сам все придумываю, это вот то, что я слышу от людей, которые заходят вот в печной магазин. Дальше. Когда ты говоришь человеку, вот смотри, вот ты хочешь вот такую красотищу, сетку там вот такую вот, да, но инструментом и технологиями обладает такими только Термофор. Остальные производители не имеют таких вот возможностей сделать вот такую вот красивую сетку. Стандартная сетка у печи, вообще вот просто стандартная, то, что по всему рынку видно, это вот такая вот сетка. Я человека спрашиваю, ну подойди вот к этой печи, посмотри, вот такая сетка тебе подойдет, если у тебя вот вся печь вот это будет сделана вот так вот. И люди говорят, повторю, люди, которые не покупают, но им эта печь интересна. Да, все равно какая сетка, хоть под бронзу, черняга, главное, чтобы... И говорят, что главное для них либо высота, либо толщина стали. В общем, как бы люди не против того, что печь будет пострашнее, потолще и пониже. Какая цель моего видео? Вот я вам все это рассказал, меня смотрят производители. Ну, я думаю, то, что если зрители, которые вот посмотрели вот это видео, поставят лайк, если им идеи понравились, или поставят дизлайк, и будет определенное количество соотношений лайков и дизлайков, ну, может, кто-то решит сделать как бы клон, копию с теми доработками, про которые я рассказал. Ну, и самый глобальный плюс, вот, которые мне говорят люди, которые уже купили эту печь, помимо того, что тепло, это ну, самое основное, то, что здесь большое стекло высокое, то, что горение красивое, которое регулируется тут вот снизу, которое вот здесь вот воздух дает, ну, там. Ну, в общем, горит все очень красиво, и люди хотят, чтобы было все красиво, четко, классно, но с теми доработками, про которые я рассказал. В общем, если вам нравится идея с доработками, ставьте лайк. Если не нравится, поставьте, пожалуйста, дизлайк. Я думаю, тем самым всего лишь кликом мышки вы как бы поможете нашей печной промышленности. Все, с вами был Анатолий. Прощавайте, до новых видео. Йоу!